Энергии дня сегодня про дух, дыхание, сообщение. И это вхождение в резонанс с великой силой духа. Дух – это вдохновение, дух – это дыхание, дух – это такая тонкая составляющая нашей жизни. Самой жизни не будет, если нет этого вдохновения. День сегодня особенный. 16-й день Сели, активный корневой центр, резонансной лунной сонастройки года синей ритмической бури, Кин 202. В кривом счете 25 января считается Татьяниным днем или днем всех студентов. Особенный день. День радости, день сонастройки. И если мы посмотрим на волну воина, которую мы сейчас проживаем, волну интеллекта, то 7-я позиция и архетип духа приносят волне могущества, силы духа, наделяют ее, сонастраивают энергии воина, света с энергиями духа. Очень мощная сила, очень мощная энергия. И песня дня звучит так. Я являюсь каналом, чтобы сообщать, вдохновляя дыхание. Я опечатываю ввод духа резонансным тоном сонастройки. Я ведом силой вневременности. Примечательно, что психронная единица дня – желтый лунный человек. То есть архетипы – это не что-то где-то там. Это энергии, которые проживает, переживает, учится человеческая форма. И день сегодня – это вроде бы как бы день вызова. Для человека сила духа – это всегда проявление, это всегда декларация, это всегда маленький подвиг или большой. День сегодня стоит посидеть в духовной работе. Именно в этот день родился легендарный Кецалькоатль, пернатый змей. Дух – это всегда легкость, это всегда воздушность, это всегда мгновенность, это всегда про подвиг чудесного легкого скольжения по волнам времени.